Всем привет, друзья! Меня зовут Ксения Назарова, и я рада видеть вас на своем творческом канале «Красота в деталях». В первую очередь я хочу сказать спасибо вам, дорогие мои подписчики, за то, что вы уделяете внимание моим работам, за ваши теплые комментарии. Я всегда с большим удовольствием их читаю, и это вдохновляет меня на новые прекрасные свершения. А у нас тем временем время идет, на улице холодает, и мы с вами продолжаем готовиться к новогодним праздникам и вообще создавать украшения с зимним настроением. Как раз сегодня будут у нас такие забавные бантики для наших милых девчонок. Не будем отвлекаться от наших бантиков, потому что тут у нас были всякие другие вещи, и брошки, и все остальное. Но вот я решила все-таки порадовать наших девчат и сделать вот такие прекрасные бантики, заколочки или бантики-брошки с зимним настроением, вот с такими вот классными белыми помпончиками. Эта работа не энергозатратная, материалов минимум нужно, просто ваше хорошее настроение и желание делать красоту. Для такого бантика нам понадобится всего лишь один отрезок репсовой ленты шириной 4 см и длиной 23 см. И, конечно, белые помпончики, немного фетра. И вот такая вот красота веселая с настроением, которая будет подпрыгивать в такт шагам вашей маленькой принцессы. Покажу, конечно, как сделать такую реалистичную, классную, теплую варежку. Цвет варежки вы можете выбирать по своему вкусу. Голубые, зеленые, красные. И посмотрите, как классно будет такой бантик смотреться на шапочке. Вот, он небольшой, длина бантика 7,5 сантиметров. Оставайтесь, пожалуйста, со мной и давайте начнем делать нашу красоту. Итак, друзья, сегодня мы делаем очень очаровательный бантик-заколку, либо бантик-брошь, такой очень зимний, с веселыми помпончиками белыми. Что нам для этого понадобится? Для одного изделия нам понадобится отрезок репсовой ленты шириной 4 см и длиной 23 см. Для того, чтобы сделать декоративную варежку, нам понадобится 2 вырезанных из шаблона вот такие варежки, вырезанных из фетра. Я нарисовала варежку от руки. Примерно ее размеры могут быть 4 сантиметра в длину и 2,5 примерно в ширину. При помощи дырокола я сделала из глиттерного фоамирана шириной 2 мм 2 вот такие вот снежинки. Они тоже мне помогут декорировать наши прекрасные рукавички зимние. Для декора тоже рукавичек будем делать из такой рифленой бесшовной резиночки белого цвета. Будем окантовку варежки делать, что придаст нам тоже хорошую такую реалистичность. 2 помпончика диаметром 1,5 сантиметра. Такой небольшой я сделала декоративный бантик из любого шнура отделочного, у меня сутажный. Затем вот такой или шпагат, или суровая нитка толстая будет играть такую роль маленького шнура, миниатюрного декоративного для балаболочек наших. Бантики у нас будут с 2 балаболочками. Затем, заготовка для броши, у меня обычная булавка. Небольшой кусочек атласной ленты для крепления булавки к бантику. Ну и по желанию фирменный знак handmade. Затем для того, чтобы сделать точки на варежках, узор, можно воспользоваться белым акриловым контуром, можно обойтись и вовсе без него. И снежинки я креплю на вот такой вот клей для страз B6000. Итак, приступим к изготовлению нашего бантика. Мы берем отрезок нашей ленточки и совмещаем его таким образом, чтобы левый край был сверху. Делаем вот такую петельку. Переворачиваем. Поступаем следующим образом. Вот так вот нам нужно срезать один вот этот вот уголочек.
нашей ленты ровно по диагонали. Разрезать наш квадрат. Вот так это должно выглядеть. Приплавим место среза. Теперь опять так же совмещаем, как мы это делали. И сплавляем, приплавляем одну ленту к другой. Сплавляем 2 слоя в один. Вот такая вот у нас заготовочка для бантика получается. Так, теперь что мы делаем дальше? Дальше мы отгибаем вот этот краешек к серединке, ровно посередине. Вот такая заготовочка должна у нас получиться. Закрепим иголочкой. Прошьем наш бантик. Основа для нашей заколочки или брошки готова. Это будет вот такой у нас бантик. Забыла сказать, что, конечно, нам понадобится немного тонкой репсовой ленты шириной 6 мм для формирования серединки нашего бантика. Займемся варежкой. 2 детальки я вырезала по шаблону из фетра красного цвета. Чтобы серединка была плотнее, я склею их между собой на горячий клей. Украсим нашу варежку такой беленькой кромкой. Для наибольшей реалистичности. Далее украсим нашу варежку такой снежинкой красивой, блестящей, белой. И я воспользуюсь контуром. Мне очень хочется добавить милоты нашей варежки и такой сделать белый горошек. Можно обойтись без этого, оставить так, как есть. Вообще такие варежки смотрятся одинаково классно во всех цветах. Я в конце урока вам покажу, сколько я наделала заколочек и не могла никак остановиться. Сделала зеленые варежки, голубые.
таким образом. Ждем, пока высохнет. Пока наша варежка сохнет, мы займемся различными деталями, мимимишными деталями нашей брошки. Сделаем балаболки. Такие 2 балаболочки будут висеть. Далее мы декорируем еще таким дополнительно декоративным бантиком из шнура. Так как мы делаем балаболочки. Мы берем наш помпончик диаметром 1,5 сантиметра. Можно взять меньше. И находим иголочкой в середине помпончика есть такое уплотнение. Проходим сквозь него. Еще раз. Когда мы продели 2 помпончика, уже иголочку можно убирать. Завязываем узелок. Такие зимние балаболочки у нас получились. Можно капелькой клея закрепить. Наши узелочки. Вторую снежинку я прикрепляю еще вот к одной петельке бантика. Сзади бантиком подклеиваем наши балаболочки. Сами смотрите, какой длины вы хотите сделать. Ну, у меня примерно вот 3,5 сантиметра. Пока сохнет наша варежка, также сделаем и крепление к нашей броши. Для этого я взяла небольшой отрезок ленты атласной 4 сантиметра шириной.
Ну вот, все у нас готово. Теперь осталось подклеить нашу варежку, которая будет изюминкой нашей брошечки. Детская брошка, ее можно прицепить на свитерок и на шапочку, очень хорошо будет смотреться. Такие вот классные у нас получились зимние бантики. Можно сделать их на заколках, на резиночках для волос. Зеленые варежки. Голубые. Диаметр нашего, длина нашего бантика примерно 8 сантиметров, 7,5 сантиметров. Вот посмотрите, они помещаются на ладошке.